Кассе, походу, тоже понравилась эта штука. Так, давай. О, утащила. Косяна, куда ты утащила? А, это свисток вообще. Точно. Это свисток. Кошки в шоке, короче, не поняли, откуда звук. Вот, короче, это свисток. Я вспомнил. Так, дайте мне его запустить. Тю, улетел. Игрушка, свисток. Тю. Ильке тоже понравилось. Что-то лобешник треснет. Не? Отойди. О, прыгнул. А, Коси куда-то залепила, по-моему. Коси куда-то залепил. Коси, куда тебя? Хоба. Пиу. Так, куда он делся? Вот он.